28 березня у міській раді було підбито підсумки 11-го конкурсу проєктів за програмою соціального замовлення. З 93-х проєктів конкурсна комісія обрала 30, проте до числа призерів не увійшов жоден з трьох екологічних проєктів громадської організації комітет біологічної безпеки. Їх розробила група фахівців під керівництвом члена кореспондента інженерної академії України Ігоря Доценка. З вами програма регіони. Я її ведуча Віра Яркондратіва. Вітаю. Сегодня в нашій студії керівник проєкту Игорь Доценко. Вітаю вас, Ігорю, в студії. Будь ласка, скажите, у чому полягає суд запропонованих вами проектів? Нас пригласили на конкурс как общественную организацию, так как этот конкурс изначально предполагал участие общественных организаций в номинации социально-экологической инициативы. Но прошу заметить, что мы узкоспециализированная организация, которую берем намного шире этап, это биологическая безопасность. Мы предложили три проекта один выходящий из других и разветвляющий. Самый первый проект – это создать базу нормативов и угроз всего, что у нас существует. Без этого никуда нельзя пойти. Вначале узнаем все, какие угрозы существуют, а в дальнейшем его разделить на информационный ресурс для профессионалов и для любителей. Любители я назвал бы всех нас э, людей обычных, которые живут и не понимают, что вокруг них находится. Это проект, который разрабатывал Черная Елена Николаевна, является его руководителем. Э, экологическое мышление. Первый раз мы за нем говорили еще три года назад, когда вы представляли на четвертом международном конгрессе по биоэтике. Мы живем в такое время, когда среда вокруг нас является нам и дружественной, и враждебной. Скорее всего, отходы жизнедеятельности человека и в промышленности. И формировать понятие человека нужно с детства. Об этом все говорят, что нужна культура мусора, что нужно, нужно, нужно. А мы разработали, это не просто программа, это предмет. Это учебное пособие, и это Тренинг курсы для повышения квалификации педагогов, которые его будут читать. Это что касается экологического мышления. То есть это разработан целый предмет книга, mm -hmm. который может быть э, после одобрения... Министерства науки и аккредитации или в школьную программу, или в внешкольную программу, или в программу среднетехнических образований, или как, возможно, специализированный предмет на факультетах таких специальностей, как охрана окружающей среды, экология, или, например, просто мировоззрение. Самое основное в нем делается упор на бытовое материаловедение и так далее. Чтобы люди понимали, что такое полиэтилен, полипропилен, поливинилхлорид, резинотехнические материалы, и целлюлоза, и все, что вокруг нас. Все те речевые, на которые мы используем, но не знаем, что это на самом деле. Да, для так? того, чтобы мы понимали, насколько они опасны и безопасны, и для того, чтобы привить еще отдельно инженерную культуру. Эти все материалы только дилетанты могут назвать мусором. К примеру, такие исторические факты, если в конце Первой мировой, в начале Второй мировой в авиации были такие материалы, как полиэтилен, даже не говорю о высокомолекулярном полиэтилене, никто бы не делал бы самолеты из фанеры. Mm -hmm. В чем глубина этого вопроса? Заняты были ну, свыше 100 человек часов. Этот проект продвигался полтора года. То есть это не просто создать предмет и учебное пособие, а и подготовить специалистов в этом направлении. Третий проект, который вытекает уже программа для профессионалов. Руководителем проекта техническим считается казались Юрий, казались Юрий Сергеевич. Это дипломированный инженер землевпорядок. Это проект создания интерактивной веб-карты с нанесением всех загрязнений и всех маршрутов, которые мы можем выделить. К этому проекту уже договоренно подключаются станция, пожарная, предприятие, ремонтно технической базы Министерства обороны, склады и вплоть до того, что каждый житель Украины, который что-то выйдет, можно будет вносить относить информацию. Что он по себе даст? Это в открытом ресурсе, где можно посмотреть все. Это будет основной ресурс, которым сейчас все игнорируют в градостроении, в освоении территории и инфраструктур. Приведем краткий пример. Есть данная территория, она уже на данный момент химически заражена и испорчена. Пестицидами, химическим веществом, цинком. Она не может, например, уже быть без очень сложной дорогой рекультивации использоваться как для земельного хозяйства, угу. врачной культур. Но на ее же можно очистить до какой-то допустимой нормативы и построить на ее территории уже какое-то существующее предприятие. Или его перенести. Например, то же самое химическое. А чистую землю не застраивать. И получается, что все делают ошибку, точно так же наши городостроители, потому что они говорят, мы архитекторы. Я говорю, архитекторы, вы должны строить дома, а планировать города уже должны не архитекторы, а землеотводчики вместе с химиками, которые говорят, на данный момент произошла ситуация, что вот эта территория только может быть застраиваться, а вот эта должна остаться чистой, как земля для клумб, для деревьев и так далее. Но вот эти нормативы игнорируются. Вот этих три проекта мы хотели э, донести. А вот там, мапа, про который вы сказали, он охопляет территорию? Территорию. Интерактивная веб-карта Украины мы идем. И она Украины, будет точно да? так же расширяться угу. и на Восточную Европу, потому что очень многие... Это вообще-то национальный проект. Это все повязано, так. Мы его э, начали решать, так как мы находимся в Одессе, мы одесситы, и начать нужно с Одессы. Угу. Но изначально уже подложка, софт, геоинформационная система, они уже идут на всю Украину. Мы в конце прошлого года летом общались с... И регулярно, когда есть возможность, общаемся с голландцами, с коллегами, которые приезжают и поднимаем вопрос грунтов. Игорю, все-таки хочу повернуться к главному вопросу нашей разговора. Как вы считаете, сам конкурс был организован с порушением, или это проходило все законно, так, как мало? быть? Изначально мы восприняли очень положительное приглашение на такой конкурс. Всего было 10 номинаций. Когда мы в том году узнали о подобных конкурсах и пришли к ним, мы увидели в том, что мы не можем себя найти мы, не, мы с точки зрения биологической безопасности могли бы подавать на конкурс адаптация детей ветеранов, детей с ограниченными э, нарушениями, детей с нарушениями, но это не наша парафия. И мы подняли вопрос о том, что не существует такой. И э, на наше замолвление в на сессии горсовета все-таки была вынесена поправка в внесении 11-й номинаций. Они сами назвали социально-экологические инициативы. Mm -hmm. По закону все хорошо. По закону Украины про проведение конкурсов в тендере вначале было все хорошо. Каждая номинация из 11 имеет 3 места. Первое, второе, третье. На каждую распределяются Ну, я бы не говорил, это большие или маленькие деньги. Люди в студии, возможно, живут вообще никак 75 тысяч гривен. И как мы уже знали в конце единоразовым или единогласным решением какой-то комиссии мы не знаем что там были за профессионалы они почему-то решили что проблему которую мы поднимаем всего экоцида населения не столь важно они взяли ее обрезали до одной номинации и 15 тысяч и перекинули на какую-то мы считаем это уже нарушение они не имеют права делать но самое важное, мы считаем, нарушение. Они сделали по отношению к нам вопрос не стоит в разочаровании или не в разочаровании. Мы понимаем наши проекты. Вот смотрите, все проекты их. Я не хочу их обвинять в рублевхвастстве или еще что. Они занимают свою маленькую нишу. Они не профессионалы науковцы, так как мы являемся сама сам город. Он не думал, что может зайти такая тяжелая организация, как мы. Мы вначале думали, серьезно бороться, выставили три проекта и рассчитывали железно один из трех зай. Потому что мы думали, что будут такие же организации научные, Академия наук Украины и другие будут участвовать, и мы подошли очень серьезно основатель. Потом, когда мы увидели, что все любители собрались, то мы сразу для себя решили, что мы возьмем первое, второе, третье место. И это будут бесспорно. Такие глобальные министерские проекты. И мы понимали, что наши проекты идут, на один проект на год, другой на два, а третий на шесть лет проект. И мы понимаем, что даже 75 тысяч гривен, когда там э, национальный проект идет за 6 нулей стоимость, uh -huh. он никак, э, финансово они не смогут помочь. Но, для того, чтобы нам, оба что они нам обрезали крылья, самым главным вещью, они нас выставили аутсайдерами. То есть мы планируем так, что мы будем обращаться к общественности, частным предприятиям, фондам, нашим отечественным и международным фондам, говоря, что мы заняли какое-то место, если мы реально его можем занять, и будем э, привлекать э, неравнодушных э, э, людей. А сейчас нас лишили этой возможности. Угу. Получается, что мы вообще, мы же не заняли никакое-то место. Какой человек нам теперь на слово поверит? И дать хроще вам, так? Не обязательно деньги. Есть очень много специалистов, которые были уволены, которые работают, которые мы могли бы заниматься э, непосредственно на местах в госструктуре, э, выдавать информацию, э, картографировать ее, сводить в единые базы и так далее. А так человек скажет, я не хочу тратить жизненное время. Вы аутсайдеры, вы самозванцы. И нас назвали самозванцами. И компания, которая победила, вы только вдумайтесь название, Союз Городов Украины, всеукраинская компания, ее оригинальное отделение. Вы же понимаете, только мы, только Одесская... А... Мы общественная организация, которая создана для обеспечения нужд Одессы и Одесского региона. И мы сугубо узкая организация, которая занимается проблемами биологической безопасности. То есть это места. все, что касается места Одессы, да? места Одессы и региона. Mm -hmm. Ну, понятно, что мы можем дублировать наши все наработки на регионы и на другие. Но изначально мы созданы для, забеспеч... для забеспечения нужд нашей громады. Здесь появляется игрок, всеукраинский, с таким названием. Вы же понимаете, что с таким названием человек может э, вникать в проблемы автомобилей страны Вникать проблемы войны, вникать проблемы обмудсмена, то есть обо всем и ни о чем. И тем более, как нам сказали, что победил проект создания какого-то ресурса присмотра за парками. Мы поднимаем вопрос, что гибнет все население, экоцид населения. Если мы умрем, какие парки кому будут нужны? Мы в кулуарах шли разговоры. Вы бесспорные лидеры. Ваши проекты лучше. Вам но они так, Нам это говорили. Но, но они настолько тяжелые неподъемные, и мы не можем их взять, и мы взяли самый дешевый, самый простой. Игорь, тогда... а вы сами як уважаете, чему место вам відмовило? Яка истина причина? Цьому? Мы этого не можем знать. Изначально мы считаем, что просто люди некомпетентны. Мы сейчас будем обращаться к ним, чтобы все-таки открыли список. Хотя я сейчас э, беру слово обратно. Возможно, там находятся 8 нобелевских лауреатов и которые покажут, что наши все проекты ничего не стоят против вот этого величайшего проекта, который нам не открыли, мы тогда положим все свои научные... Мы вообще-то организация с 30 научных сотрудников, которые основались три года назад. И у нас даже поднимался вопрос, значит, если наша работа никому не нужна, так мы тогда, может быть, ликвидируемся и все. Мы работаем полностью бесплатно, полностью автономно, тратим свое время и деньги. За три года мы ни разу не обратились ни за какой помощью. Мы нарабатывали проекты. А данная организация, я не знаю, как они прошли, не прошли, и как город поступил, мы это узнаем лишь только после того, как затребуем все проекты в нашей номинации, все до единого, и пусть уже горожане посмотрят. Затребуем, э, все-таки, чтобы нам описали, кто был в конкурсной комиссии, их фаховость и специальность, и специальность. Потому что один человек сказал, я не знаю его фамилию, я спросил, а кто его по специальности за фахом? И он сказал мне дважды, я помощник депутат. Я сейчас хочу направить в депутатскую комиссию запрос. Обязательно направим запросы в Министерство образования и науки и в КАДАС по КЗОТу. Возможно, мы настолько за два года нырнули в этот проект и не знали, что появилась новая научная степень или новая специальность фах помощник депутата. Тогда мы запросим аккредитацию. И, возможно, мы будем к ним уже прислушиваться, но пока нам никто никакой информации не сказал. Мало того, нам не надали даже слова защититься. Человек только обвинил меня в том, что я кричу. Он тоже не представился, представился только, что он депутат. Я не знаю вас, мы работаем конструктивно. Мы приглашаем даже вас, которые вы говорили, что мы, нам не включили даже микрофоны. Возможно, э, с 20 дБ, подняв до 60 дБ, чтобы меня услышали, я находился от головующего на расстоянии порядка 15-20 метров от брендака, который сказал, а чего вы кипишите? Вот так он мне и сказал, говорит, мы вам сейчас дадим слово. Через 15 минут, когда говорю, давайте слово, он говорит, так регламент уже закончился, вы слова не попросили. И все в зале засмеялись. Ігорю, так щоб було нашим телеглядачам зрозуміло, які переваги мав би отримати проект у разі перемоги? Три проекта рассматриваются как одно цело. Даже если один бы победил, мы бы смогли выйти к общественности и сказать: это наш город, это наши жизни. Да, мы не будем обсуждать вопрос, хорошие хозяйственники или плохие хозяйственники у нас на регионе или в стране. Есть ситуация, нужно создать перечень угроз. Или бы собрали все средства, все вот просто горожане взяли бы и собрали. Создали бы для контроля данного проекта, мы бы в своей общественной организации, общественный контроль, общественную палату, наблюдательный совет, как угодно, собрали бы средства и их реализовали в целях и задачах проекта четко показано, какие краткосрочные и долгосрочные перспективы каждого из трех проектов. И мы поднимаем вопрос, что как только мы выявим все вещества, мы их уже знаем, мы подадим их на нормативную базу. Выявление и зафиксирование, что это вещество первой категории, как ртуть, шестивалентного хрома, который игнорируется уже 10 лет в Украине, мы сказали, что мы понизили бы статистику раковых заболеваний на 40%. На 40%. Вот только выявление одних нормативов. Хотя мы их уже так им говорим. Все ссылаются. У нас даже в санэпидим они даже не делают анализ на хром шестивалент. Они делают только на ртуть. Хотя мы им показываем. Мы же работаем с зарубежными коллегами. В Европе, в Европарламенте 2000-2003 года закреплено, запретить 100% использование веществ с шестивалентным хромом. Следующий вопрос. Эки потрапляют у почву, так? Конечно у же, голову. они водорастворимы, моим мы им дышим, которые находятся. Шестивалентный хром, это изначально технологически, он присутствует в цементе, в клинкере при отжиге. Он, его нельзя, он идет с завода непосредственно. Но есть вещества, которые его локализуют с шестивалентного хрома в трехвалентный хром. Например, железный купорос который вырабатывает наше украинское предприятие, мощный химический гигант, который это вещество уже 10 лет, 99% и 9% экспортирует в Европу. Вся Европа живет с украинского предприятия, потому что у них есть норматив. Насчет краткосрочных перспектив города, мы же сразу говорим, если люди перестанут болеть, вот я вот к вам всем обращаюсь, у вас же улучшится взаимоотношения с семьей. Вы не будете э, свариться, вы не будете говорить, вы будете лучше работать. Вы наконец-то скажете, я все-таки хочу построить свой бизнес, потому что у меня хорошее вза... состояние и я буду работать. Я чувствую силу работать на себя, а не где-то досиживать до пенсии. Это очень-очень важный фактор, который может потянуть за собой создание новых рабочих мест, предприятий, э, отчисление до бюджетов. Все говорят, что нам нужны какие-то инвестиции, какие-то кризисы. Я говорю, самое главное, это состояние здоров... в здоровом теле, в здоровый дух. Мы сейчас работаем над здоровым телом. Когда у человека будет здоровое тело, у него будет здоровый дух. И он сразу же найдет, чем заниматься. Он не будет бегать, что дайте мне работу. Он сам сразу увидит ну, такое, ну, слово, смысл своей жизни. И, возможно, он перестроит и будет заниматься самоорганизацией. Что будет далее с проектом? Вы будете намерз зубы ныть, или вы будете ругать дальше? Однозначно, нам не могут помешать какие-то чиновники, какая-то их компетентность или некомпетентность. Мы все равно эти проекты будем продвигать сами. Но мы хотим убрать черноту с нас. Мы сбудем сейчас, затребуем все вопросы с госадминистрации, чтобы они дали ответы и сняли нас позорной клейму аутсайдеров. И все-таки пересмотрели и сказали, что если мы первое место занимаем, то скажите, вот эти люди занимают первое место, но у нас нету денег. Подключились бы вместе с нами к общественности, возможно, депутатский фонд, депутатские ресурсы есть изначально и сделали проекты, три мощных проекта. Обращаюсь также к депутатам. У вас есть свои депутатские фонды. Я говорю от имени горожан. Если нужно собрать 10 тысяч подписей, не нужны нам вот эти детские площадки, когда мы гибнем от зданий. Не нужны нам вот эти латания дорог, которые вы говорите, что вы что-то полотаете. Мы умираем от продуктов питания. Мы умираем от воды. И не из-за того, что они такие плохие потому что нету нормативов. Не нужно делать нам показуху. Давайте подключимся все к этому большому проекту. Это еще раз обращаюсь к комиссии той, которая... У вас до 12 апреля есть такой пункт в положении, что вы пересматриваете еще раз результаты конкурса и можете что-то изменить. Измените. Иначе мы будем полностью бороться против вас и обвинять вас в замовчивании информации и в Экоциде населения в прямой, а это 111-113 статья Уголовного кодекса. Измена родине и диверсия. Мы усматриваем вне продвижения замалчивания проектов в этих веществах. Это диверсия. Как шестивалентный хрок, как туберкулез и так далее, и так далее, и так далее. Это все диверсия против нас же самих. Ігор'ю, я дякую вам за розмову і бажаю успіхів. Будемо слідкувати за ситуацією. Ну а нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у нашій студії був присутній керівник екологічних проєктів громадської організації комітет біологічної безпеки Ігор Доценко. З вами була програма «Регіон». До зустрічі.